Всем большой привет, дорогие друзья, дорогие мои пациенты. Я продолжаю отвечать на ваши вопросы. Пациентка интересуется, может ли быть кашель не только при воспалении. Да, действительно, кашель может быть как и связан с неврологической патологией, то есть быть тиком, неврологическим симптомом, навязчивой идеей, либо просто привычкой. Для этого нужно обязательно пройти комплексное обследование у отоларинголога и у пульмонолога, чтобы снять причину любого воспалительного процесса и обратиться на прием к неврологу, который проведет электроэнцефалографию, проведет свои инструментальные обследования и назначит специфическое неврологическое лечение.